Good morning, Namaste Swamiji. Namaste, Nandita Devi. How are you today? I am very good, happy. Good. So, we're starting with the first mantra of Surya Namaskar. Мы начинаем с первой мантры Surya Namaskar. And it's a mantra of Om Mitraya Namaha. И это мантра Om Mitraya Namaha. Could you please share with us the meaning, the significant depth of this mantra and how we can use it in everyday life? Пожалуйста, с вами Джи, поделитесь значением мантры и как мы можем использовать ее в каждодневной жизни. Mitra is the name of the sun. The first name of the sun in the mantra is Mitra. Первое имя Солнца в мантре Митра. What is Mitra? Что значит Митра? Mitra means friend. Митра значит друг. So, what kind of friend is the sun? Какой друг? Это Солнце. Suppose when the sun is rising, will the sun say that I will give light to some people and I will not give light to some people? Does sun say like that? Разве Солнце, когда встает, говорит оно: хорошо, сегодня я дам Солнце только тем людям, но не другим? Разве оно говорит так? No, the sun gives light, his rays to the whole humanity. Нет, Солнце дает свет, лучики света всему человечеству. So we say that the sun is the universal friend. И мы называем Солнце вселенским, универсальным другом. So within all of us, there is a universal friend which has no attachment but would love the whole humanity. Внутри каждого из нас есть такой друг, который дает свет всему человечеству и ни к чему, никому не привязан. So in these 12 names of Surya Namaskara mantra, В этих 12 именах Сурья Намаскар the мантры first one itself is the mantra of friendliness and compassion. и первая мантра в этих 12 строках — это мантра сострадания и дружбы ко всему. So this is very significant in our life that we are human beings with compassion. И мы должны понимать, что это дает значение тому, что мы, люди, уже имеем природу сострадания. So even in the morning when you rise up and then you are bringing your hands in Namaste Mudra, И когда мы просыпаемся утром, мы соединяем руки в намасте перед грудью. and if you are chanting like, for example, И вы, например, поете: Om Mitraya Namaha. This mantra you can chant 12 times. И, например, мы можем петь мантру Ом Митрая Намаха 12 раз. So we will chant this mantra together 12 times. Давайте пропоем эту мантру 12 раз. Breathe in. Вдох. Om Mitraya Namaha. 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 Om
Mitraya Namaha. Om Mitraya Namaha. Om Mitraya Namaha. Om Mitraya Namaha. Om Mitraya Namaha. Now slowly place your left hand on your heart center. Сейчас медленно поместите вашу левую руку в сердечный центр The right hand on the lower part of your abdomen. и правую руку на низ живота. At the navel center is the Agni, the sun energy. И наш живот – это энергия огня, Агни. This sun energy connecting with the heart energy. И эта энергия огня, она соединена с энергией сердца. You are feeling an expansion of compassion И, flowing from your heart center. и почувствуйте, как сострадание, любовь ко всему течет из вашего сердца. Breathe in towards your abdomen. Вдох через живот. Breathe out and feel the release happening from your heart center. И выдох через сердечный центр. Вы выпускаете всю энергию. Breathe in towards your belly, abdomen. Вдох через живот. Breathe out from your heart center. Выдох через сердечный центр. Continue breathing in. Продолжайте дышать. Breathe out. Вдох и выдох. Breathe in. Вдох Breathe out. и выдох. Breathe in. Вдох, Breathe out. выдох. Feel the sun, warm energy of the sun flowing from the lower spine to the top of the head. Почувствуйте, как теплая энергия солнца идет до макушки головы. And that warm sun energy moving from the top of the head down to your lower spine. И почувствуйте теперь, как та же теплая энергия солнца двигается от макушки головы до основания позвоночника. Inhale and feel the energy moving from the lower spine to the top of the head. Вдох, энергия двигается от основания позвоночника до макушки головы. Exhale and feel the energy moving from the top of the head down to your lower spine. Выдох, энергия двигается от макушки головы до основания позвоночника. Continue for some time. Продолжайте какое-то время. Now slowly lift your right hand. Сейчас поднимите правую руку. Cross both the fingers at the heart center. Соедините ладони в замок и положите их на грудной центр. Feeling the peace within you. Почувствуйте спокойствие внутри вас. We do the Shanti mantra. Мы сейчас пропоем Шанти мантру. Om Shanti Shanti Shanti. Thank you so much. Namaste. Намасте. Slowly open your eyes.
Медленно откройте глаза. Thank you, Swamiji. Thank you so much. Спасибо.